Нужен боцман, чтобы он бегал. вот да. Ладно, Можно показать. Это, кстати, плохая вещь подводит. Почему подводит? Потом ты ее ломом Вот это уже ломом не отковыряешь, как с того броневика, кстати. Так что. Ой, ё я думаю больше, это скорее всего как презентация, Более, я ну, надеемся, Потому что будет больше, приходилось самим переделывать. Да. Ну, подивимось, как, как она будет работать, Бронирована машина, озброена, тоже зручная пулеметная установка. Что, что случилось-то? А я уже забыл. Уезжайте сразу. Не-не, мы тут прокатимся, маленький тест-драйв. Скажите, насколько необходимы вам вот, такие вот машины? Ну, машина такого класса это лишний шанс спасти жизни и здоровье бойцам как во время движения, так и вывести в крайнем случае раненых. Поэтому... Не, ну это хорошая машина поддержки. Все-таки на ней установлен тяжелый пулемет. Вот на таком можно И спали. Посмотри, Сережа, амортизатор. Желтый. Ну, почти все сжалось уже. Так, сегодня мы собрались и хочу сказать о следующем. Принято решение о том, чтобы начать подготовку для процесса перевода полка особого назначения МВД Украины, АЗОВ, состав Национальной гвардии Украины. Полк АЗОВ, это наиболее зарекомендовавшееся подразделение спецбатальонов добровольцев, которое проявилось в реальных боях под Мариуполем непосредственно под Донецком наиболее подготовленные люди, и мы приняли решение. В соответствии с доктриной развития наших оборонных сил, наилучшее военное развитие этот полк будет получать в составе Национальной гвардии. Сегодня полк находится в стадии формування На этом тижне уже появился артиллерийский дивизион. Он уже начал учебные стрельбы. Зараз маємо нову техніку. Це тільки початок, відверто кажучи. Всі ми добровольці дуже довго чекали цієї техніки. І сподіваюся, що все-таки щось зрушилося, ми дочекалися. Якщо б мені 30 таких машин, і 3 танки, Євсен Борисович, я б на звільняв без армії. Без питань. Ще буде пріорі. Тільки передавайте і все буде добре. Значит, таких автомобилей получено уже 20, значит, уже пришло еще 20. Они находятся сейчас на обслуживании и на потоке к применению боевом. Они более серьезные, более подготовленные, там более серьезное вооружение стоит. Цена этой машины стоит 215, если в долларах, тысяч долларов. Nered? она вперед, подойдет. она приехала. вперед она вперед не, прости, пожалуйста тут пульная защита а он только под этот нет, я вас а то что вы говорили, что хотите сделать впереди покажите как вертится башня. Как ну, теперь да? это по, по горизонтали, там есть пин. Да, его на себя чуть-чуть провернуть. А, вот это позволяет так вот делать. Я спрошу слово, ты не Когда изнутри, да? Слышишь? Дай себе на заставку поставлю. Вопрос денег. ты будешь занять лицо? Пане міністре, скажіть, будь ласка, до завтрашнього дня мала бути укомплектована вже на зиму армія. На якому етапі зараз цей процес? І скільки в середньому вартує вдягнути на зиму одного бійця? Я не можу сказати за всю армію, так як я міністр внутрішніх ділкаю за під національній гвардії і на підрозділення МВД, ті, які підконтрольні нам. На сьогоднішній день є дві групи. одна на Сірі, друга на Юрі. В обоих группировках прошла ротация. Увидели наши подразделения, которые вышли оттуда и которые зашли. Так вот, те, которые зашли, они 100% укомплектованы всей зимней одежды. То есть на местах внутри находятся люди, как сверху в районе Дебальцева, так и снизу в районе Мариуполя, подразделения, которые полностью укомплектованы зимней одеждой. Все готово. Кроме того, сейчас отсюда выйдет на заседание Кабинета Министров, где мы примем специальное постановление, очень бытовое, но очень важное, увеличение норм положенности. Что это означает? что э, военному человеку по нормам положенности э, Советского Союза э, неменяемым, э, полагается там, пара носков на, на 6 месяцев. Сейчас такие нормы положенности будут изменены, и соответствующее количество и теплых носков, и теплого белья и э, самое главное, специальных утепленных э, перц, чтобы не нарушать законы. Э, мы такое постановление сейчас э, примем, и э, все, что мы э, закупили, будет находиться в законном поле, и мы будем сможем людям это выдавать. Вот таким образом. Сколько стоит uh, одеть одного бойца? По моим uh, расчетам, чтобы одеть одного бойца, uh, дать ему все от uh, носков до гранатомета uh, 132 тысячи гривен. Я хочу попробовать шбурнуть, а ты ее поймаешь и откинешь назад. Вы говорили. В одну точку только поедем. Конечно. Звонки массовые. Он в Эдайсбурге. Этот вид машины был проверен мной лично. Неоднократно он попадал в засаду в зоне проведения специальной операции. Значит, он держит практически все пули. Защита такая же самая, как у него в Я скажу вот одно стекло. Стекло. 4-5 выстрелов выдержали. Ну, это да. Попытание. Борисович говорил, что вы там стреляли. Смотри, это. Вот это. Трещина, трещина. Ох, адреналин а такой. такой. Был да, был да. на руль мокрый. Поехали, Андрей. Я такие Да, нет, я попробую подготовить. У нас два дня. В крайнем случае, на завтра надо будет забежать. Садитесь, кто за руль-то? Попробуй, нормально. Уводим отлично.